В общем, я решил пойти по самому легкому пути. Я решил не разбирать, не менять полностью провод. Я решил просто взять и удлинить провод. Ну, потому что я думаю, во-первых, я смогу сделать свой фен длиннее. Это будет, ну, поинтереснее, поудобнее пользоваться. Вот. И, соответственно, мне не придется вот это все разбирать, да, вот это вот все вытаскивать, вот это все менять. Вот. Для этого мне понадобится только изолента. Ну, и я думаю, соединительные шайбочки, да, чтобы у меня все не разошлось. Вот. Ну, типа, сделать все, ну, хотя бы немного, но качественно. В общем, я думаю, что буду удлинять фен.